У вас там золотой дождь не идет? Идет, Илюха, мотаюсь по Мефодьевке, стекло все в рыжих пятнах. То есть я думал грязью забрызгивать, помою водичкой чистенькой. Один хрен еду, желтизна, капли какие-то ржавые. Не могу понять, что. Это может надо скафандр уже одевать или... В Белореченске взорвался химзавод. И от этого пошел выброс. Выброс в виде осадков. Я не знаю, как это так. Но, в общем, суть не в этом. Суть в том, что попытайтесь оградить себя и своих детей от попадания такого воздуха в ваши легкие. Но в интернете официальных СМИ ничего нету по этому поводу. Я так предполагаю, что в интернете и не напишут то, что происходит. Иначе начнется массовая паника. Просто не ходите без шапки. И, пожалуйста, соблюдайте все меры безопасности. Говорят, это какая-то пыльца с пустыни, блядь. И только у меня вопрос, откуда в пустыне может быть пыльца, блядь. Смотрел ветер. Короче, ветер-то северный. А Африка вроде на юге находится.